Привет, привет, с вами Инна. Давай посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ох, что у нас тут? Луна. Обманы какие-то, неясные ситуации. Ну ладно, посмотрим. Стучит. Треугольник. Пардон, извиняюсь. Гремит. Лекарство от всех бед. На пороге стоит. Сердце, любовь. Так, ну стучит треугольник. Значит, либо вы узнаете, что вы в треугольнике. Ну, что еще тут подумаешь, да? Ну, либо у вас будет шанс изменить своему человеку. Встреча будет какая-то желанная, страстная у вас. Это стучит. Гремит. Избавление, исцеление. Может быть, болезни исцеляться, да? Или исцеление ваших эмоций, чувств. О, тут какой-то родственник, скорее всего, исцелится. Вы узнаете, что у него все хорошо, он нашел свой путь, идет вперед или избавился от каких-нибудь плохих привычек, да? Гремит, стучит. На пороге стоит любовь. Ну-ка. Угу. Кто-то за вами подглядывает. И, может быть, даже вечером, ночью, когда вы откуда-то возвращаетесь. Кто-то в вас сильно влюблен. Смотрите, этот человек пройдет сквозь горы, туман, дождь, град и выйдет, найдет вас, солнышко вы для него. Вот так вот я вам скажу, какие у вас события. Счастье вам идет. Какой-то романчик. Принимайте.